отдыхающих много. Здравствуйте, друзья! Сегодня мы снова в ландшафтно-рекреационном парке Бакальская коса. И посмотрим, как же проехать к Бакальскому озеру со стороны косы. Ух ты, сколько машин тут! Отдыхают, да. Что-то они тут знают. Сейчас посмотрим, что тут есть. Выехали к морю. Такая волна, прелесть просто. Но хотели на косу попасть, хочу ноги грязью обмазать. И вот надо выезжать, наверное, туда дальше. Дорога идет. Озеро вон там вот, дальше, поэтому немножко не туда выехали. Люди отдыхают с палатками, а между прочим, сегодня уже 14 сентября. Рыбаков много с удочками. Это что, озеро? Это море, озеро с другой стороны, вот там впереди озеро. Ой! По песку. Ох, а сколько тут этих любителей рыбу половить. На море часто было, надо тоже удочки купить, слышишь? Будем морской рыбой питаться. Тоже нивы, да? На одних нивах сюда и заезжают, похоже. А он-то совсем не нива, как та-то заехала. Коробочка. Нива шевролешка стоит. Проходит спокойно. Обычно нива. А вот это как залезла сюда? По берегу, там что ли? Ох. Или на руках ее сюда занесли, слышишь? А вот и озеро. Какие сегодня прикольные. В таких волнах попрыгать классно. Только вот... А это что у нас? Чайки или бакланы? Чайки. Бакланы. Гуси. Гуси, эти морские утки, да, эти? Бакланы. Вот это бакланы. Как бы эти? Вот еще одна утка летит. О, ага. Дальше еще это сильнее песок. Ух! Прибой какой! Ой. Ой. Чем тебе не Сахара? Какой-то столбик стоит. Доедем. Ну там-то нормально уже должна быть дорога, развернемся. Если что, вернемся той дорогой. Чтобы по песку не ехать. Какой-то стоит.
дом. Эй! Вот такая вот водичка. Вода теплая, теплая. Ой, какая водичка теплая здесь. В озере вообще вода теплая. Розовые, реально розовые птицы. Фламинго у нас не водится вроде бы, но они действительно розовые. Ой, вот тут грязь. Вот тут надо намазать ноги. Сейчас мы найдем. Вот. Вот такая вот пеликаны на рыбхозе жили и шу. Классно. Мам, все, давай, мам, давай снимем. Блин, и слайд. Жалко, показать. Нельзя приблизить так хорошо. Это и есть фламинго? Ну это фламинго, да. Теперь четко вижу, что это фламинго. Фламинго, фламинго. Мамука, я тоже открою окно, чтобы не надо. Да не надо. Вот такая вот вода с этой стороны. Шторм закончился здесь. Ветер стал южный. Штормит теперь другую сторону косы. Люди плавают, купаются. Тишина. Кто-то заезжает в домики, еще в отпуск идет, а кто-то уже выезжает. Сегодня забираем нашу бабушку.
Все, у нас сезон заканчивается. Закрываемся. Слаживаем все в домик. Закрываем домик. И до весны. Хотя такая погода, что можно оставаться и дышать свежим воздухом. Еще кто-то шашлык жарит. Морской воздух. С запахом шашлыка это что-то, конечно. Там с той стороны что-то празднуют, наверное. Музыка. Громкие разговоры доносятся. Такая красота. Такая тишина. Суета закончилась на базе. Теперь отдельно отдыхающие. Сезоном я, конечно, довольна. Как обычно, рядом с домом. Очень много было концертов в этом году, фестивалей здесь. Люди даже зимой здесь отдыхают. Берут обогреватель и дышат морским воздухом. Все, стульчики собрали, осталось столики занести. А я что не вижу Славку? Славка с нами не приехал. Все. Все, все. Пустота становится. Я вчера начала собирать. Упаковались. Тоже. Думаю, блин, как быстро. А в Красноперекопске сегодня день города, и мы, конечно же, не могли не приехать на концерт. С праздником Красноперекопца. На дне города сегодня выступает группа Ассорти, и мы веселимся вместе с ними. Нежные друзья, песня у нас получилась прямо после нее. Хочется секунду передохнуть, но мы не можем. У нас программа продолжается, друзья. В общем, кто из вас хоть когда-то занимался латинскими танцами? Поднимайте руки вместе с нами, я вижу, вон девушка, смотри. Или просто кто умеет танцевать, да, немножко? Или кто не умеет танцевать, но хочет. Давайте сегодня танцевать, сегодня праздник! Ну что ж, давайте все вместе, хоть эта песня не является нашей, но мы споем все вместе замечательную песню, без которой не обходится ни один день рождения. Друзья, песня называется, ну так же, как в принципе этот праздник, «День рождения». Давайте музыку! Все же отлично визитку. Друзья, вот все, кто здесь на видео, предлагаю, сделайте хоровод, как будто бы суши спустится к вам. Сделайте хоровод и танцуй, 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 хоровод! Стрелки крутятся все быстрее, стали звезды на год рассвет. Он сорвался с календаря, дорогая, но не стоит грустить зря, зря. И зря в день рождения встаем хоровод. Собираются все друзья, вот они. И чем больше друзей вокруг, все моложе сердца.
как вот с этими антивандальными фонариками смотрится наш парк. И вроде бы даже все работают. День города. Ну, очень теплая сегодня погода. А праздник продолжается. На главной площади у нас дискотека. Они уже водки были облиты. Диджей, все как положено. Все светится.